Гуманітарну допомогу, котру збирали черкащани за ініціативою міської організації Батьківщина в магазинах Казбет і Делікат сьогодні завантажують і везуть на схід для допомоги військовим батальйону АСУ. то так Передадите письмо И и заодно передали тоже. у ха материалы По и давно. Ну, тоже понятно, что манипуляция всегда Ну и Кевлар, понял? Да, какого она года? что. это же кевларовая. да. Какого она О! все, легла. А вторая там другая, по-моему, у меня какая-то. Чехия. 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 Ну, написано Чехия. Ну, Мне обещали, что Чехия. Чехия. Они, они идут для... В Чехии они сейчас для НАТО делают. Это для Сюда, сюда. Сюда, сюда. Сюда, сюда, да. Есть? Если, ну, опять-таки, вот, где-то рассказывают, кого-то ловят, там, да, там, ну, типа, типа ловят кого-то. Это, это вот в Мариуполе в последнее время заезжаю, то в эпицентр, то еще куда-то заезжаю. На меня все местные жители, а правда, вот этот суд пошел, что в Мариуполе в маршрутке начали ловить и заставлять в Азов идти воевать. И одно время по Мариуполю, куда не заеду, у меня первый вопрос, созова. говорит, а правда, что вы вот это тут ловите молодежь? Я говорю, ну как, ну зачем нам кого-то ловить? я вот приехал с Западной Украины, и через честно, у меня разочарование такое. Вот они там, для них это какая-то чужая война. Вот ну, так вот общаюсь, если у нас, вот ну, только скажи, батальон Азов. Все сразу пытаются чем-то помочь, угодить, что-то так далее. Там три шкуры собрали. Нет, есть отдельные случаи, люди там захожу в маршрутку, там так, ладно, там бесплатно там, или там, ну то есть, ну, в общем, такое, так с людьми общаешься, и у них одно такое. Главное, чтобы у нас тут не было, границы или прорвался. Все трассы перекрыты, вся западная Украина в, в акциях протестах э, против мобилизации. Вот у нас, как бы понятно, никто не отпускает э, с радостью детей. Но как-то у нас то ли война ближе. Наверное, расстояние к войне имеет значение какое-то. Там они, вот я же говорю, вот меня очень как бы так впечатлила и разочаровала вот атмосфера, которая на западном Украине. Лишь, лишь, бы у нас все было хорошо и как бы как-то так вот. Границы уже к границе прорывался, говорю, но ну, объясняю, говорю, жиночки там, ну, они с искаженными глазами, они вообще, ну, ну, матери можно понять, может, но они ни аргументации, То -то ничего. Не ну, потому что реально, вот каких-то людей набирают, вот они, вот, вот они стеклянный взгляд, и я говорю, пропустите меня, это 10 километров до границы, они что, пешком идти? Ну, я говорю, пошел добровольцем, чтобы кого-то из ваших детей не забрали. Ну, как? А вы мне позднее строите, я не могу машину для батальона вот, пойти взять. Ну, давайте тогда скажемо так, боди. Давай, давай, хорош. То ви будеш, фоткає. Да, да. Небайдужі черкащани для черкаського батальйону Азов, який зараз на даний час перебуває в місті Маріуполі. Зібрали продукти харчування, які згідно списку нам надали рядові офіцери, які працюють в цьому батальйоні. Вони найбільше їм була потрібна консерви, крупи, печиво, цукерки, чай, кава, цигарки. Також засоби особистої гігієни, це шкарпетки на першому плані, станки для гоління, мило, пральний порошок. Ми дуже вдячні небайдужим, небайдужим людям, які відгукнулися на нашу пропозицію, на їхню пропозицію, які боліють і серцем, і душою в цей час, коли вони тяжкі для нас, вони перебувають. В тяжком месте, а мы тут. И мы решили разом с людьми, с черкащанами, класть такую небольшую частинку своих сил в их поддержку.